что получилось. собственно,
все получилось, все прокрашено, все везде прогермечено, полностью все сделано, отполировано. Собственно, осталось только собрать, но как бы мы сборкой заниматься не будем, потому что хозяин решил собирать и разбирать ее самостоятельно. Ну, собственно, это не удивительно, потому что работы было много, и работа была тяжелая, ну, соответственно, и не дешевая. Низам у нас тут тоже все сделано, все прокрашено, антигравий везде. Частично меняли задние крылья. И как бы вот такие швы, это тут все закрывается. Я думаю, что ничего страшного не будет. Видно, ничего не будет.